Когда ты по свистку, по знаку, встав на растоптанном снегу, готовясь броситься в атаку, винтовку вскину на бегу. Какой уютной показалась тебе холодная земля. Как все на ней запомнилось. Примерзший стебель ковыля, едва заметные пригорки, разрывов дымные следы. Щепоть рассыпанной махорки, льдинки пролитой воды. Казалось, чтобы оторваться, рук мало, надо два крыла. Казалось, если лечь, остаться, земля бы крепостью была. Пусть снег метет, пусть ветер гонит, пускай лежать здесь много дней. Земля, на ней никто не тронет, лишь крепче прижимайся к ней. Ты этим мыслям жадно верил, секунду с четвертью, пока ты сам длину им не отмерил, длину ротного свистка. И когда осекся звук короткий, ты в тот неловимый миг уже тяжелой походкой бежал по снегу напрямик. Осталась только сила ветра и грузный шаг по целине, и те последних 30 метров, где жизнь со смертью наравне.